Если вас так же, как и меня, достал скрип задней полки в Ниве, то делюсь опытом, как я пришел к выводу, как это устранить. Путем экспериментов было выяснено, что шумит не вот эта часть у полки, не вот эти края задевают о пластик, а именно вот этот плафон. У него здесь идет обмотка у провода, и она трется об полку на кочках, из-за этого ужасный скрип появляется. Чтобы это устранить, я приобрел вот такой прибамбас. Что это такое? Это изолента, но она тряпичная. Соответственно, я сейчас перемотаю этот провод тряпичной изолентой и посмотрим, даст ли это какой-то результат. Надеюсь, что да. Вот такая она тряпичная изолента. Оп. И получаем вот такой результат. Вот она у нас теперь тканевая. Ну что, едем испытывать. Еду по кочкам. В салоне тишина. Звук действительно пропал, больше ничего не скрипит. Поэтому, если у вас есть проблемы с полкой, метод рабочий. Если хотите еще больше всего интересного про тачки, забегайте к нам на канал Пробег и подписывайтесь обязательно. Будет много всего интересного. До скорого!